А ти кто? Я ти кто? Чого ти ехала б себе спокойно? А ти хто? Куда не глянь? везде просто, ну Привіт, друзі. Там почалося середньовіччя. Так очевидці говорять про Донецьк, де люди вже понад рік живуть без централізованого водопостачання. Це сварки в Донецьку через воду. Ти варують у дітей воду, стоять і у дітей забирають воду. Позор! Просто позор. Цю жінку звинувачують в тому, що вона бере воду, призначену для дітей. Ви не йдете друг другу на уступки. доброта у вас кончилась. У всіх із за цієї води. А вона буде? Та скоро війна дорога буде із за води. За війна вже 11 років. Війна за воду. Прямо як в постапокаліптичному фільмі Мед Макс. Хто б міг подумати? О, смотрите, люди ще й за Україну. Я мало на нас кидали? Не Люди, а как, а что много не присутствуете людям, которые... Слышишь? Берут... Больше года <плес> нет централизованного водопостачения, что створюет гуманитарную кризу, и жители зашли искать природные источники воды. Без без совести, это нормально. Здоровье свое, ух, последнее здоровье. На что? На что? Чтобы вот так вот над нами издевались? 10 числа нет воды, все, где, где вода? Почему? Вот, видишь, какую воду привозят? Вон, фильтр стоит. Видишь? Вот мы достаем вот такие фильтры, вот такую на воду привозят. Три месяца нет воды уже. Вообще нет. Вообще нет. Через дефицит воды люди занимаются даже водным мародерством. Начали нам жаловаться, что приезжают водовозы, подкидывают шланг почку бочку и просто высасывают ее к себе. С одной, со второй бочки. Пришлось сообразить такую схему, понимая, что она не слишком надежная, но это хоть какая-то мера защиты от этих водяных мародеров. Почему Донецкую Народную Республику нельзя назвать народной? Народная, но ну, если народ ничего не решает, даже кто будет в народном совете сидеть, не говоря уже о главе республики? Что вы тогда вообще решаете? Это говорит пропагандистка ДНР Юлия Скубаева, яка в четырнадцатом уроке активно выступала за русский мир на Донбассе. Поэтому вот, народное назвать нельзя. Пиратская республика. Чем не, пир... Чем не пираты? Действительно. Кто кого надурит, понимаете? Надурили тебя. Что упало, то пропало. Да. Как назвать регион, в котором 300 тысяч квартир подмели под себя в тайным постановлением пиратская республика чем не, пир... чем не пираты? Да, это уже не просто питание гигиены или приготовление еды, а ежедневная борьба за выживание. Что творится на микроуровне Калининском, Макеевка? Из-за того, что бочек только 2 три стоит на микроуровне девочки, стало плохо. Приехала специально скоро. Издеваются над людьми, просто издеваются над людьми. Но если народ ничего не решает, что вы тогда вообще решаете? На сегодняшний день власть считает, что народа нет. И не хрен с ним считаться. Считается с теми, кто равен. Вы не равны власти сегодня. Поэтому какая народная республика? Такое выражение, что это кадры из Африки. Так, люди тишатся декільком литрам воды. Еще одна партия воды приехала. Слава Богу, дождались. Ажиотаж был просто колоссальный. Давайте по четыре. Куда? Не, не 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 Давайте по, давайте, чтобы всем хватило. Нет, по две. Не по две две. Так по две, не... По две. А Может, не хватит. Ну простите, виновен так получилось. Впервые в Украине, впервые в Восточной Европе. Бьонсе самая популярная артистка мира на сегодня, ее тур АМ возглавляет рейтинги Билборд. И она сегодня на Донбасс-арене в Донецке Вау. вода быстро закончилась. Сейчас отправляют еще одну газель с водой. Надеюсь, всем хватит. Хотя бы, не, не а вдруг не хватит кому-то? Да, ну, ну так всем все равно не хватит. Действительно. Ну как, ну хочется всем, чтобы ну, хватило. Кому-то хватило уже, пожалуйста. Одну, Можно, да? Ну, две Давайте. Под... Ну Я и же не знаю, ну подождите попробуем. секундочку. Ну, берите, пожалуйста, да. Пожалуйста. Значит так, по две и все. Может, я не прав, не имею права, но мы воруем за отчизну. Приехала машина, воду раздали, но не, ни, никто не, не рассчитал. Здесь мизер, потому что здесь очень много людей живут. Пусть не считают, что мы здесь не живем. Везите уже домой. Все это завдяки приходу так званого русского мира. Скоро ехала полчаса из-за того, что простояла девочка в очереди. Перед ней прям закончилась вода просто издевательство. Если Пушили не примет меры, будем действовать, потому что это могло понести за собой смерть и все остальное. Видим толпы людей, которые записывают видео, что к ним вообще не осуществляется никакого подвоза воды. И ничего не делается, ничего не происходит. Вот так и живет Донбасс. Всем плевать. Слюной. И сколько бы люди не жаловались, их просто никто не слышит. Кажут, что дефицит воды я частково штучно створенный владою ДНР. Говорить про це коллаборантка Тетяна Мунтян. Донбассом есть шесть водных заводиков. Эти товарищи, достоверно зная, что воды не будет, и они очень хорошо подзаработают, продавая по безумным ценам с прибылью 8 тысяч процентов водичку со своих шести заводиков, очень нехило на этом заработают. А по другому как? Почему? Как объяснить, что они вообще ничего не делались и не готовились к засухе? Кримтюга на Донбасс добралась и палевная криза. Деякие люди не разумеют, чему проблема и с бензином. В Нетске появился дефицит 95-го бензина, большие очереди на заправках, на которых он все-таки есть. Стоит 75-50. Я не понимаю, почему такой серьезный дефицит. А не знаете, с чем это связано? Вот. 95-го нигде нет, с чем это связано, никто не знает. Очередь становится все больше и больше. Наверное, они вне политики и не знают, что идет война. И кто спалить российский НПЗ. А кто разумеет. Хотел бы всех тех предупредить, кто у нас едет в Луганскую республику с бензином, проблемы. На заправках простым людям не продают. Все, потолон, госслужишь. Вот такие, ребят, дела. Каким вы видите будущее Донецкой Народной Республики, к примеру, через 10 лет? Я думаю, что через 10 лет мы все будем гордиться, что мы живем в Донецкой Народной Республике. Этим будут гордиться наши дети и внуки. Это будет цветущее, процветающее, счастливое, улыбающееся, прекрасное государство, которое мы с вами вместе должны построить. А цейролог после параду из встречи Сидзинпина и Путина в Китае Стал вирусным остальным днями Путин поменялся местами с Зеленским Да, вы не ослышались Великий стратег, который годами обсирал Зеленского за поездки за помощью Сам теперь протягивает руки за баблом в Пекине Россия трещит по швам Ресурсы на войну закончились Точка Зеленский ездил за поддержкой для защиты своей страны от Путина, чтобы остановить агрессию А теперь сам Путин клинчит помощь, деньги, поддержку все, что угодно, лишь бы продолжить войну. Великая держава? Нет. Великая попрошайка. И хотя Путин в ослабленном состоянии, Трамп не принимает никаких мир против России. А возможно все тому, что он Рюрикович. Российский ученый Александр Нелогов выступил с утверждением, что новый избранный президент Соединенных Штатов ни много ни мало потомок основателя государства российского. Якобы предком Дональда Трампа является князь Рюрик. Ура, побега! В доказательстве своих слов исследователь приводит три варианта генеалогического древа миллиардера. По всем из этих вариантов путешествие рюриковского гена по заморским странам начинается с замужества или дочерей, или внучки русских князей. Действительно. Анны Ярославны, Ефросинии Мстиславовны и Предславы Святополковны. Какая из них добралась до Америки, автор экзотической сенсации, пока не установил. Но то, что Трамп пра-пра-пра... Если позвольте, я не буду перечислять все пра, потому что их там 36 минимум. Так вот он пра-правнук великого князя Рюрика. Господин Нелогов в этом не сомневается. И все эти 45-го президента США некоторые шутники уже называют иронично Дональд Рюріхевич над нерішучою поведінкою Трампа щодо Путіна насміхаються уже самі американці. Так, діалог двох лідерів держав зобразили в американському шоу ляльки. Anyway, President Xi, Thank you again for a really lovely week in Beijing. It was very special to hold your hand like that. Uh -huh. nah, don't worry about my phone charger, I left it. I'll just buy a new one. It's okay, it's... Oh, you're not gonna believe who's calling me again. yep you guessed it let me call you back okay okay hello hello vladimir it's time again deadline time i am once again asking you very strongly to end the war in ukraine No. god damn it so uh same time again next week